все еще едет к финишу. Итак, мы включаем музыку 22.8. Вот так валят тазы. Итак, Porsche 911 едет против Honda CRX Turbo. Интереснейший заезд. Обязательно аплодируем пилотам. Обязательно. я кого уже средства за поворотом в торможения, повключали свои телефоны. Я думаю, чья-то из ваших видеозаписей может стать легендарной. Еще раз, зрители готовы, пилоты готовы. Внимание на светофор. С <плес> кем он заезжает? Порше 12.5, Хонда 13.4. Без шансов. А вы Вы знаете, я думаю, даже если в этой шлюзе было бы наступить столько же, сколько у Порше, шансов не было бы все равно. Итак, на старт выезжает в Шевроле Тамара И это нет, не Бамблби, это автомобиль, который немного старше его владельца. Судя по всему, машина немного без тормозов. И без стартера, и без аккумулятора. На это все исключительно для того, чтобы облегчить машину. Да, Вообразная восьмерка таки завелась. Не подбивай маршалов, они у нас застрахованы, но дороги как память. Ну что же, один из тех, кто помогает организовывать наше мероприятие и ездит на вот таком чудесном, не хочется говорить старом, давнем американце автомобиль действительно стоковый. Ну и, скажем так, на чемпионате по стоковости человек, который ездит на этом эволюшене, он бы не занял первое место, он бы, наверное, судил этот чемпионат. Более стокового автомобиля вы в Украине не найдете даже в автосалоне. Итак, Mitsubishi Evo восьмого поколения едет против Chevrolet Camaro. Разница в объемах этих машин больше, чем в два раза. Но кто как поедет, мы сейчас увидим. Ну что, пилоты готовы, зрители готовы! Внимание на светофор! <звы> Итак, ну что, Лан, дорожка и Mitsubishi Lancer Evo 8, рядная четверка, 2 литра, турбо, полный привод на дорожке А, Шевроле Камара, V-образная восьмерка, задний криво, объем двигателя 5,7 атмосфера. Но автомобиль очень, очень давний. 13,2 проезжает Субише, побеждает в этом заезде 17,6. Не поломавшись, доезжает Шевроле Камара до финиша.